Всем привет, народ! В прошлом видео вы собрали очень много лайков, и я вам дуже благодарен, потому что это был хороший выпуск. Также лучше комментарии сюда, которые мне сам больше понравилось. И в цей раз я попрошу вас собрать... Ну, 2000 лайков, если соберем, будет классно. Но если чуть больше, лучше будет, мне будет больше приятно. Ну, ну, 2000 лайков, так, 2000 лайков. Ну а мы начинаем. Говорят, у Роналда самый сильный удар. Кстати, ты еще не бачил удар батя на когда ты выключил телевизор, який он смотрится Хотя батя спит уже другий час. Да. И, и не дома. И полезное видео, полезное. Ну, типа, вот, если тебе нема куда вдруг случайно, вот, чисто, ну, в тебе завалялся чуть-чуть клея, и тебе нема куда его... Его вот тебе отличный, отличнейший лайфхак. Быры и пользуйся. А если ты пользуйся, быры, и так еще себе можешь ебал чуть-чуть заклеить. Да? Давай. Кого я тут? Вы где тут все? Ну куда вы все подевались? Проктолах. А нахуй. А зачем проктологу вот, такая вот такие пистолеты вот его в руках? Что это за устройство, которое в сраку суется, судя по всему, если он проктолог? Да если рука обычного человека, да, ну, среднестатистического, у меня сколько? Ну, тут вот, сантиметров 7, 8, наверное, да? А она в два раза больше, то есть сантиметров 14, 15. То есть вот такая балда, яка суется, судя по всему, в сраку. Дорогие мои зрители, если вы не хотите испытать цей инструмент одним местом, то берегите свои очко. Спасибо за внимание. Что меня в данном видео? Это браслет. И вонючий просто гвоздь. И все. Подождите, я загуглю. Браслет, гвоздь. Давай, это ювелирные изделия Cartier. Сколько ты, блядь, стоишь? Покажи мне. Сумму, сумму мне надо. Не надо мне ничего продолжить. Я один раз зайду и все. И больше никогда вас тут не посыщу больше. Три с половиной миллиона рублей. Миллион рублей. Да народ, если вы хотите себе такие браслет, скажите мне. Я по, по двадцатке куплю гвоздей кучу, накручу себя на станку дома. И все, и, и по 1000 гривень отдам его а, косарь, вот косарь, и вот он ваш уже. Так что давайте, все заказики у в меня в Instagram в директ. Э, скидывайте, я делаю там три э, 2-3 дня доставочка вот в эти вот все Пол полмиллиона рублей все говно стоит вы чё ой Полмиллиона у меня есть гвозди дома. А шурупы подходят? Что еще может быть такие? Давайте подумаем. Говна на руку намазать сказать, что это какие-то моды и продавать по 100 долларов. Бруслет за полмиллиона. Спасибо. Браслет очень классный, прям шикарный, но брать не буду никогда. <music> Народ, это одна из лучших пародий, которую я бачу, я как говорят, лучшая оригинала. Угу. И что самое приятное, это то, что это сняла наша Уля Станиславская. Да. Она славно запотела и забахкала такие шлягер. Угу. Так что и вам я советую глянуть его, можете пройти по подсказке, вот, або по ссылке там внизу в описании. Вот, а мы продолжаем двигаться дальше. Фух, Что ты жучка бедного трогаешь? Ну да, ну ты такие дико австралийские, ядовитым жуком. Это, этот, сука, как за петух, який на свет летит и идти въебала тебе все время Лиза. Як он? Ну это, как залупа, за Блин. Хрущ. Вот, это хрущ маленький. Хруща стал Хрущ. Что тебе сделал хрущ? Ну все равно, она заслуживает жизни. Хотя она же вроде бы уничтожает там что-то. Да похер, короче, делай то, что хочешь. я... Я модель. В любой непонятной ситуации, скажи, я модель и уходь просто. Так потанцевал, что жарко стало. Но ну, без футболки, к сожалению или к счастью, вы не побачите меня. <пр -ричу> <плево> <чу> что будет, если переехать iPhone 6s на машину? Попробуем? Все не включится, ты его сломал, слышишь? Что ты ожидал, что подскочи и пи... Настройку работать, че шо? Че он превратится, типа, в XS Max, Или как? Расскажи лучше, как ты на Porsche заработал. Ну, чисто, ну, информацией поделись, пожалуйста, как бы, ну... Тут меня друг интересуется. Скажи, пожалуйста. Что за там? Что? Узвар, пиздец. Ну это еб... конечно, мы всегда удовольняем очень сильно. <связь> Информацию приняли, идем дальше. Народ, слухайте меня сейчас дуже и дуже внимательно. Может даже до монитора ближе подсунуться или телефон вот так взять, вот так даже лучше. Я не просто так рассказываю вам, что париматч для 2500 гривен бонусов на первый депозит. И не просто так рассказываю про матч, ну например, что 12 липня играет Тоттенхем Арсенал. Я это все делаю, потому что ссылка там под видео внизу. И ты можешь перейти и отримать эти бонусы, представляешь? Да, вот именно поэтому я это делаю, да. Что как бы переход и их. Все, мы продолжаем. <реш> Всегда вот стукаем их туда в окно, я ебать вот так полностью вылажу и смотрю. Кто? Д. Есть? Нема. Ну, получается, все, можно идти обратно. <laughs> Человек просто не может поднять голову вверх. Ну, возможно, диск на шее защемило, хребетный вот этот вот диск, и все. Потому что ей на голову сверху вылили воду, она именно. Че? Откуда? А Справа или слева? Возможно, снизу, но не сверху, нет. не показывают? не показывают? показывают, Дим, бери кредит. А Отсосы у тракториста! А с... Ждал, короночку подготовил. Что <мес> это за собака? Ях ты, э, э, карлик, породившийся в собаку. Раздевайся. Шо? Ну, ях так может бегать собака? Это же вообще нереально. Что это такое? Ну это просто девочка именно мала бежит. Тупо, ну, валахата немножечко излишне. Ну як так? Ну это, ну это прикольно, реально, боже мой. Эти типа, бы забить такую собаку. За пивом бы бегала мне. Попадание или промах? Попадание. Второе попадание. И третье. Тоже попадание. Что? куда попадание? Попадание в рот? То есть, чь, типа, попался себе в рот с Че куда, чи шо? В чем суть, сука? Напиши в комментарии, если вы знаете, потому что я в душе не понимаю. Только давай договоримся, если тебе будет интересно, ты на меня подпишешься. Лапша быстрого приготовления. Для ее приготовления используется мука низшего сорта, а также имитаторы говядины, свинины и так далее. А для волшебного быстрого приготовления добавляют ароматизаторы и эмульгаторы. Ты не заку... А я ж думал там. Э, телятину на вот эти вот полосочки режут, а потом сверху еще берут, так посыпают, вот, э, святой водой заливают, так вымалкивают, потом сушат, потом 30 лет ждут, пока она высохнет, запаковывают и продают, сука, за 5 гривен. Ну да, я так и думал, конечно. Я думал, с дерев растет вообще мивина. Вот мивина дерево. Вот такие вот растет в виде макарон таких здоровых. І з і них пачки так ростуть, потім збирають це і все, і кладуть. Так, да, і ми так і думав. Да, да, да. Народ, а ви не забули про топову пародію про літо в Одесі? а? Не забули? Ось сьогодні можете тут перейти, або посилці в описі. Переходьте, дивіться цей шляхер, якби. І не забудьте написати в, коменти хештег в як би. Ну а дві Ну а 2500 гривень бонусів ти можеш нажати отут і отримати їх. А на цьому в мене все. Дякую за перегляд і всім пока.